4 стихий, где встречаются земля у вас под ногами, воздух, которым вы дышите, вода, в которой вы находитесь, весь ваш мир. Здесь, в том месте, где столкнулись все 4 стороны света, здесь мы должны зажечь огонь от каждого сердца Адванта, которое находится сейчас здесь. Включите на своем телефоне фонарик, найдите свет, где бы он ни был, будь то ваши глаза, сердце, зажигалка, спички, все что угодно. Сейчас 4 человека, которые олицетворяют 4 стихии, возьмут в руки огонь, который является огнем каждого вашего сердца, и зажгут собственными руками костер огня, который будет гореть в ваших глазах на протяжении всего года. Я прошу этих 4 человек с 4 сторон собраться в центре около держателей факелов. Адвант, вот эти 4. Вот клан Адвант, вот они. Сейчас они возьмут в руки символ огня собственного сердца, который содержит в себе огонь каждого сердца из тех, кто здесь находится, и отправятся сложить его воедино, там, где сталкиваются все 4 стихии. Вода, воздух, земля и, конечно же, огонь. Верхняя часть костра олицетворяет все то, что будет, и они подожгут именно ее. Мы зажигаем сегодня ваше будущее. Оно должно гореть и освещать ваш путь. Оно должно быть частью вас. И вот ваши желания, мечты, все ваши силы и возможности сейчас освещают это место. Свет ваших сердец сейчас от рук этих 4 доблестных людей воспылал здесь, на Адвант-фесте, на земле Адвант. И я хочу услышать, как вы, Адвант, отдаете свою частичку души туда, чтобы она устремилась в небо и открыла вам путь в будущее. Адвант, я хочу слышать вас! Да здравствует Адвант! Вот оно 4-летие! На 5-летие желаю вам, чтобы у вас горели не только сердца, но и те, кто идут за вашей спиной, чувствовали ваш жар и огонь и шли только вперед. Спасибо, Адвант! Любви вам, ведь это она горит и зажигает ваши сердца! Я хочу слышать вас снова! А сейчас специально для вас на этой сцене Groove Cocktail.